Привет! Что делать, если ваш папа не хочет идти на рыбалку? Первое. Или можете ему сделать удочку из ветки? Второе. Если вы уже взрослые, можете, если у вас много денег, можете купить своему папе, если у него нет удочки свою собственную удочку. И ему тогда будет приятно, и он обрадуется. Или его похвалите. Скажите, что вы хотите рыбачить так же хорошо, как он. Всем пока.